Группа компаний Калашников решила удивить вот таким ружьем. На презентационной странице указано, что модель уникальная и порадует ценителей высоких технологий. Магазин ружья вмещает 7 патронов 12-го калибра. Масса оружия 4,4 кг. Приклад можно снять, что упрощает транспортировку и хранение. Одна из ключевых фишек оружия – умная начинка на базе Android. Она помогает отслеживать статистику выстрелов и умеет выводить данные на встроенный экран. Записать эффектное видео поможет камера. Явно не лишним будет и электронный компас. Предусмотрен разъем Type-C. Система дружит с Wi-Fi. Так что информацию можно быстро передать на различные гаджеты. Представьте, что вы пытаетесь подключиться к наушникам и видите всплывающее окно «Умное ружье». Шутит один из пользователей.